Друзья, здравствуйте! Сегодня хочу поделиться с вами таким очень простым народным рецептом. Это овсяные хлопья. 4 столовые ложки. 1 столовая ложка черного изюма. Теперь приготовим снадобье от кашля, бронхита. Когда лечитесь воспалением, то лучше добавить еще такой напиток. Он похож на кисель. Берем овсяные хлопья, хорошенечко их промываем, заливаем стаканом воды, можно чуть больше. Во время того, как вы его варите, немножечко выкипит. Расчет на 2 столовые ложки больше. Теперь ставим на огонь и варим в течение 2-3 минут. Можно разминать его ложкой, когда вы варите. Теперь через сито откинули в стаканчик. Добавляю сюда этот черный изюм, который заранее пропарили и помыли хорошенечко. Если с косточками, то еще лучше. Эффекта получите больше. Разбиваю блендером. Содержимое разделили на 2 части. Пьем тепленьким в течение дня 2 раза перед едой. Напиток похож на кисель, не противный, питательный, не делайте его очень густым, обладает немножечко слабительным эффектом. Употребляем перед едой, час до еды, по полстакана в теплом виде. У меня эффект был отличный. Вот и все. Желаю всем крепкого здоровья. Если кто-то попробует, напишите, а какой у вас получился эффект. Мне он очень помог, поэтому я решила поделиться с вами. Надеюсь увидеться в следующем видео. Пока-пока!